Всем привет, дорогие друзья! В сегодняшней лекции мы с вами будем говорить про аускультацию основных пороков сердца. Мы уже с вами делали лекцию про аускультацию тонов сердца. Мы говорили, что есть тон S1, тон S2, между ними располагается систола. Если вы вдруг эти термины для вас кажутся новыми, то обязательно посмотрите эту лекцию. Мы сейчас где-нибудь здесь прикрепим QR-код на эту лекцию, для того, чтобы сегодняшняя лекция не вызвала у вас каких-то особых сложностей. Перед тем, как говорить про основные пороки сердца и про шумы, которые мы будем выслушивать, давайте обсудим основные точки аускультации сердца. Значит, посмотрите на вот этот рисунок. У нас есть 5 основных точек аускультации сердца. Первая называется митральная. Митральная точка располагается в пятом межреберье по средней ключичной линии. То есть вы ключицу делите пополам, опускаете линию вниз, находите, где она пересекается с пятым межреберьем. И примерно в этой проекции располагается верхушка сердца. Есть и другой метод, поиск верхушечного толчка, когда вы кладете руку пациенту, чтобы ваш палец указательный оказался примерно в пятом межреберье, и пытаетесь нащупать верхушечный толчок. Если вы его нащупали, то точка, где он ощущается, это и есть правильная точка аускультации. И туда вы прикладываете стетофонендоскоп. В этой точке лучше всего выслушивается митральный клапан. Вторая точка аускультации – это так называемая аортальная точка. Она располагается во втором межреберье справа от грудины. Там лучше всего выслушивается патология аортального клапана. Третья точка аускультации – это легочный клапан, выслушивается во втором межреберье слева от грудины. Четвертая точка аускультации – это точка выслушивания трикуспидального клапана. Это пятое межреберье слева снизу от грудины. И, наконец, есть так называемая точка эрбо, дополнительная точка аускультации, располагается между легочной точкой и трикуспидальной точкой, в третьем межреберье слева от грудины. Теперь давайте поговорим, какие шумы выслушиваются в той или иной точке. Посмотрим на эту картинку. Значит, в первой точке, на верхушке сердца, лучше всего выслушивается патологии, связанные с митральным клапаном, как мы с вами уже сегодня говорили. Это митральный стеноз, митральная регургитация и пролапс митрального клапана. В точке аортального клапана лучше всего, удивительно, выслушиваются патологии, связанные с аортальным клапаном. То есть это либо аортальный стеноз, либо аортальная регургитация. В точке легочного клапана хорошо выслушивается легочный стеноз. Легочная регургитация – это довольно редкое явление. И еще в этой точке можно выслушивать шум при дефекте межпредсердной перегородки, потому что примерно в этой области располагаются предсердия, и, соответственно, если между предсердиями есть дефект, и идет постоянный сброс, скажем, из левого предсердия в правое предсердие, то в этой точке этот сброс будет слышно лучше всего. В точке трикуспидального клапана мы хорошо выслушиваем патологии трикуспидального клапана, то есть трикуспидальный стеноз и трикуспидальную регургитацию. Опять же, достаточно редкие шумы. Трикуспидальные регургитации обычно бывают вторичные, там на фоне, например, какой-нибудь диляционной кардиомиопатии, то есть это не самостоятельная патология клапана, а это просто желудочек расширился, створки клапана отдалились друг относительно друга, и поэтому кровь забрасывается из правого желудочка в правое предсердие. Трикуспидальный стеноз можно привести пример, это карциноидный синдром, когда, скажем, есть метастаз карциноидной опухоли в печени, он продуцирует серотонин проходит через правое отдело сердца и поражает трикуспидальный клапан, он может стенозироваться, но тоже весьма и весьма редкое явление. И, наконец, в трикуспидальной области хорошо выслушивается дефект межжелудочковой перегородки, потому что эта точка аускультации находится прямо над перегородкой. Если есть дефект в межжелудочковой перегородке, обычно у нас идет сброс слева направо, то есть из левого желудочка в правый желудочек. Связано это с тем, что давление в левом желудочке все время выше, чем в правом желудочке. И поскольку мы располагаем стетофонендоскоп прямо над перегородкой, именно там мы будем слышать шум. Ну и, наконец, дополнительная точка аускультации, точка эрбо. В ней хорошо выслушивается аортальная регургитация, в ней хорошо выслушивается легочная регургитация, и еще выслушивается систолический шум при гипертрофической кардиомиопатии. Это такое наследственное состояние, при котором миокард левого желудочка подвергается гипертрофии, но неравномерной, сильнее всего утолщается межжелудочковая перегородка. И эта межжелудочковая перегородка может закрывать выносящий тракт левого желудочка. Из-за того, что она его перекрывает, возникает шум, похожий на шум аортального стеноза.
Мы сегодня с вами разберем только самые основные шумы, их подробно обсудим. Если вы захотите больше узнать про шумы, то, соответственно, мы вас приглашаем на наши лекции, там мы будем разбирать прям все-все-все. Значит, первый шум, который мы обсуждаем, это шум при аортальном стенозе. Вот если мы говорим про аускультацию, первый лайфхак, который хочется вам дать. Если вы аускультируете пациента в задаче или в реальной жизни, вы слышите какой-то шум, первое, что вы должны сделать, это попытаться сконцентрироваться не на шуме, а попытайтесь услышать первый тон и второй тон. Потому что если вы найдете эти оба тона, то вы поймете, это у нас систолический шум или диастолический шум. Если шум располагается между S1 и S2, то это систолический шум. Если он располагается после S2, перед следующим S1, то это диастолический шум. В реальной жизни бывает сложно различить тон S1 и S2. Для этого рекомендуется во время аускультации сердца пальпировать пульс пациента на магистральной артерии, например, на сонной артерии. То есть вы одной рукой держите фонендоскоп, другую руку кладете на шею пациента, и вы тогда будете понимать, когда происходит систола, а значит будете понимать, когда происходит S1 и S2. Теперь, что такое аортальный стеноз? Аортальный стеноз — это состояние, когда створки аортального клапана плохо открываются, слабо открываются, и из-за этого левому желудочку приходится прогонять ударный объем через относительно небольшое отверстие. И когда он это делает, кровь завихряется, возникают турбулентные потоки, возникает шум аортального стеноза. Это систолический шум, потому что кровь через аортальный клапан прогоняется во время систолы. Соответственно, этот шум будет располагаться между S1 и S2. Давайте его послушаем. Шум этот описывается как ромбовидный или восходящий-нисходящий. В англоязычной литературе его называют крещендо-декрещендо. То есть он в первой половине систолы возрастает, во второй половине систолы он убывает. Лучше всего выслушивается он в точке аортального клапана, то есть во втором межреберье справа от грудины, и он проводится на сосуды шеи. Отличительной особенностью аортального стеноза является слабый пульс. То есть, когда вы будете пальпировать пульс пациента на магистральных артериях, там, на сонной артерии, на лучевой артерии, на бедренной артерии, он будет весьма и весьма слабым и как бы запаздывающим. С чем это связано? Это связано с тем, что аортальный клапан плохо открывается. Соответственно, очень сложно через такую маленькую дырочку нагнетать давление в аорте, а значит нагнетать давление в артериях. И поэтому давление там снижается. Из-за этого пульс пальпируется довольно-таки слабо. Аортальный стеноз наблюдается чаще всего у пожилых людей, там старше 60 лет, потому что с возрастом, из-за того, что этот клапан все время работает под большим градиентом давления, он начинает потихоньку изнашиваться, кальцифицироваться, створки могут начать срастаться. Если вы видите аортальный стеноз у молодого человека, скажем, 40-летнего, то чаще всего, или 50-летнего, чаще всего это связано с так называемым бикуспидальным аортальным клапаном. То есть, когда аортальный клапан состоит не из 3 створок, а из 2 створок. Такой аортальный клапан не очень хорошо открывается и не очень хорошо закрывается. Из-за того, что он изначально как бы не очень хорошо открывался, он по умолчанию изнашивается намного быстрее. При аортальном стенозе у нас могут быть симптомы такие, как синкопе, да, то есть эти люди склонны падать в обморок, потому что, опять же, давление в аорте не очень высокое из-за аортального стеноза, и когда эти пациенты, скажем, резко встают, да, то у них резко снижается венозный возврат, резко снижается преднагрузка на левый желудочек, и левому желудочку и так-то было непросто, да, объем крови через отверстие аортального клапана прогонять, а тут у него еще и преднагрузка падает. И у них может резко упасть артериальное давление, из-за этого они падают в обморок. У них часто развиваются ишемические боли в груди, потому что желудочку приходится очень сильно сокращаться для того, чтобы ударный объем через аортальный клапан прогонять. Из-за этого он подвергается гипертрофии концентрической, его стенки становятся все толще и толще и толще. А стенки левого желудочка толстые, нужно перфузировать. А из чего они перфузируются? Из коронарных артерий. А откуда отходит коронарная артерия? Из аорты. А в аорте не очень высокое давление. То есть стенки толстые, а перфузия их не очень хорошая. Не очень хорошая, из-за этого возникает предрасположенность как бы к ишемии миокарда. Ну и, наконец, этих пациентов часто беспокоит одышка при физической нагрузке, потому что у них нарушена доставка кислорода к органам и тканям, потому что сердце не может обеспечить достаточный сердечный выброс, чтобы органам и тканям хватало кислорода. Поэтому толерантность физической нагрузки у них довольно низкая.
Следующий шум, который мы обсуждаем, это митральная регургитация. И очень на митральную регургитацию похожа трикуспидальная регургитация, просто эти шумы выслушиваются в разных точках. То есть митральная регургитация лучше всего выслушивается в точке митрального клапана, да, на верхушке, и этот шум будет проводиться под левую подмышку. Трикуспидальная регургитация будет хорошо выслушиваться в точке трикуспидального клапана. Соответственно, опять же, когда мы выслушиваем порог сердца, находим S1, S2, шум митральной трикуспидальной регургитации является пансистолическим, то есть он находится между S1 и между S2, и он идет всю систолу, и он равномерный, всю систолу. Его описывают как дующий такой вот шум. Давайте мы его послушаем. Причин клапанной регургитации митральной трикуспидальной может быть множество. Это может быть, например, ревматическая лихорадка в своем остром периоде. Иммунная система атакует клапаны, они повреждаются, возникает регургитация. Регургитации могут возникать на фоне инфекционного эндокардита, потому что бактерии или другие возбудители могут повреждать клапаны. Как митральная, так и трикуспидальная регургитации могут образовываться на фоне расширения камер желудочков. Потому что если камеры желудочка расширяются, то, соответственно, створки клапана как бы оттягиваются друг от друга в стороны, и поэтому они не могут до конца закрыться. Между ними образуются отверстия, и кровь каждую систолу понемножку забрасывается из желудочка в предсердие. Ну и, наконец, митральная регургитация может быть осложнением острого инфаркта миокарда. При остром инфаркте миокарда иногда производит разрыв папиллярных мышц, то есть это мышцы, от которых отходят сухожильные хорды, и они держат створки митрального клапана. Если какая-то из мышц разрывается, то сухожильная хорда отрывается, и одна из створок митрального клапана перестает удерживаться в нейтральном положении, и с каждой систолой она пролоббирует в сторону левого предсердия. Возникает тяжелейшая митральная регургитация, обычно она сопровождается выраженным отеком легких, и единственное, что может помочь пациенту в данной ситуации, это экстренная кардиохирургия. Следующий порог сердца, который мы обсуждаем, это дефект межжелудочковой перегородки, то есть когда есть патологическое сообщение между левым желудочком и правым желудочком. Поскольку в норме давление в левом желудочке выше, чем в правом желудочке, то во время систолы будет сброс крови из левого желудочка в правый желудочек. У этого правила есть исключение, потому что если этот дефект персистирует очень долго, может начаться так называемый синдром Эйзенменгера. Дело в том, что весь вот этот дополнительный объем, который сбрасывается в правый желудочек, он проходит через легочную артерию, и из-за того, что там повышается объем кровотока, легочная артерия может начать ремоделироваться, то есть стенки сосудов становятся все более и более толстыми, просвет становится все более и более узкий, давление в легочной артерии растет, и в какой-то момент направление шунта может поменяться. Было слева направо, а стало справа налево, потому что кровь из правого желудочка, у нее глобально есть выбор, да, либо течь в легочную артерию, либо течь в левый желудочек. И если в легочной артерии очень высокое давление, то крови из правого желудочка может быть проще начать сбрасываться в левый желудочек, потому что там давление ниже. И возникает тогда изменение направления шунта. Но чаще всего все-таки кровь сбрасывается слева направо, происходит это в систолу, соответственно, мы будем слышать шум между S1 и S2. Он будет голосистолический, то есть его интенсивность не будет меняться на протяжении всей систолы. Давайте послушаем. Обычно дефекты межжелудочковой перегородки – это врожденное состояние. Например, при синдроме Дауна могут быть дефекты межжелудочковой перегородки, или при некоторых инфекциях, передающихся трансплацентарно, тоже могут быть пороки развития сердца в виде дефектов межжелудочковой перегородки. Теперь давайте обсудим такой порок, как аортальная регургитация. При аортальной регургитации перед началом диастолы створки аортального клапана закрываются не полностью, вследствие чего кровь из аорты забрасывается обратно в левый желудочек. И мы будем слышать шум. Шум этот будет диастолический, то есть он будет располагаться после S2. И он будет нисходящий, то есть после S2 его интенсивность будет максимальной, а потом она будет идти на убыль. Давайте послушаем. Лучше всего этот шум выслушивается либо в точке аортального клапана, либо в точке Боткина-Эрба. Причина аортальной регургитации может быть множество. Например, эта аортальная регургитация встречается у людей с двухстворчатым аортальным клапаном, потому что двухстворчатый аортальный клапан, бикуспидальный клапан, он не очень хорошо открывается и он не очень хорошо закрывается. И когда он закрывается часто не до конца, возникает зазор между створками.
Вторая распространенная причина – это инфекционный эндокардит. Какие-нибудь бактерии прикрепляются к клапану, начинают его разрушать. Он не может из-за этого закрыться. Бывает еще расширение корня аорты. Например, если у нас в восходящей части аорты растет аневризма, аневризма расширяет восходящую часть аорты, и поэтому кольцо артального клапана тоже расширяются, створки отдаляются друг относительно друга. Ну и, наконец, ревматическая лихорадка. В остром периоде ревматическая лихорадка приводит к клапанным регургитациям, а в отсрочном периоде к клапанным стенозам. При артальной регургитации у нас будет наблюдаться широкое пульсовое давление, и у нас будет очень-очень выраженный и сильный пульс. Почему так происходит? Представьте себе, вот, допустим, у нас есть левый желудочек, и он выбрасывает какой-то объем крови в аорту. И во время диастолы левый желудочек будет получать кровь, во-первых, из левого предсердия, а во-вторых, дополнительный объем крови будет забрасываться в этот левый желудочек из аорты. То есть он будет получать намного больше крови, чем он обычно получает. Мы помним, что существует так называемый закон Франка-Старлинга, который говорит, что сила сокращения кардиомиоцита – это функция его длины. То есть левый желудочек будет избыточно растягиваться, и из-за этого он будет сокращаться намного сильнее. То есть он получает вот этот весь огромный объем, и он такой бу-бум и выбрасывает его в аорту. Снова получает огромный объем и опять его выбрасывает. Из-за этого его ударный объем резко вырастает, поэтому пульс будет отлично пальпироваться. И иногда мы даже можем визуально увидеть пульсацию сонных артерий у пациентов с артальной регургитацией. Это называется пляска каротид или пляска Корригана. Мы прикрепим видео, которое демонстрирует пляску Корригана. А также есть такой симптом при артальной регургитации, он называется пульс Квинки. Смысл заключается в том, что вы можете провести такой небольшой эксперимент. Возьмите свой палец, скажем, вот указательный палец, и прижмите его к столу перед вами. И вы увидите, что ногтевая пластинка, дистальная часть стала более бледной, потому что мы сдавили капилляры, и они кровью не заполняются. И вы обратите внимание, что граница между красной частью ногтя и белой частью ногтя не двигается, она стационарная. Ну так вот, при аортальной регургитации перфузия будет настолько мощной, потому что ударный объем настолько мощный, что эта граница начинает двигаться с каждым сокращением сердца. Дорогие друзья, вот и закончилась наша небольшая лекция, посвященная основным порокам сердца. Но, конечно же, существует большее количество пороков сердца, и существует еще множество тем, которые можно обсудить, если мы с вами разбираемся в аускультации сердца. Для того, чтобы лучше разобраться в физиологии сердца и в аускультации, мы приглашаем вас на наши лекции в университет Синапс. А на следующей лекции мы с вами поговорим про репликацию ДНК. Оставайтесь с нами.